Расскажи трохи про машину. Все, все знаете, но надо повторить и какие а, планы чтобы на самом повторять? На будущее, ну, будущее, что будет. Будущее будет только по замене коробки сейчас. И все. Все, что осталось. А замена в связи с поломкой чи замена э, в, связи... в связи с передаточными числами. Угу. Сейчас, наверное, все в мыслях так шестая, аэродин, Ну, будет... типа того будет стоять. А сейчас обычная пятая стоит. Пятерошно. Ну, как бы по ней вопросов не мат. Тачка... Абсолютно, все, все целое, просто что хочется, время. время. Выйти из шести. Ну, ми якби з со снігу повилазили всі, да, і резина, я замітив те, вроді, даже. Да, підкинули полусліг, будемо пробувати зараз. Може, Про... Короб... пару заїздів робили, як би, ну, нормально справляється. Тому є ідея зафіксувати на п'ятій коробці, скільки їде, 1,8, да, в течі, 1,7. Ні, 1,7, 1,7. 8-й клуб, турбінка наповнена, що там. К-04, з Ауді ТТ. Знакомі цифри, Ауді ТТ, форсунки в мене. Короче, все воно із Береться, ну, самі не создаем деталі, правильно. Ну От техмашин, от тех машин. Под капотом покажем. Да. Вспомним. Не, не вопрос. Сейчас все покажем. Розкажу. Тут как Ермітажі, просто. Красота. Да? Yes. Хорошо. турбинка маленькая визуально прям, да? Ну, ну по как... размерам она больше, чем ТД-04 э, внутри. И, и, тем не менее, в 8 клуб есть время, вроде как фиксированное. Ну, в прошлом 8. году мы ехали 14.1 и 6.4, но это на меньшем колесе, на Тойо. Сейчас колесо больше и, и не Тойо не, я. не но, то я, но, но, спортивная, полослик, да. но спортивная чудесно поэтому что, план замеряться, цифры зафиксировать, зафиксировать и покататься с коробкой я там, как миг так и помогал, но короче, ну ничего, коробка лежит, поставим, на неделю поставим поэтому эта песня надолго не затянется по идее, сейчас фиксируем, и... а и потом меняем, чудово по машине вопросов нема, вот она уже, не, не лага, на ту стабильно. все стабильно, она ну как последний раз, больше, больше настраиваться мощность подниматься не будет, для надежности прекрасно, чтобы стабильно. А на дух сказали, но не сказали, який всем же интересно. Ну, ОФ-09, боевая 1.38. Тут, тут, уже точно уже не подковыряйся. В целом машина, как была тяжелая, так ты и не, не все, там. все осталось, Вон, можно даже в салоне показать сиденья, сзади сап. В салоне, в салоне, как сядешь, можно заснуть, там комфорт, там в принципе не про спорт. Ну, облегчения нет, абсолютно. Она там, наоборот по весу больше, может килограмм на 100-150 пятьдесят. -100. Так, ну, з тобою тягатися, я як би смысла. Я вже зрозумів, що я вечно ці стопаки знімати, коротше, не варіант. У мене. Ми ще не по сімейному зібрались. Ну, немає нічого хуже, коли б'ються бомжи її родственники. Ну, як Льоха може показати, народу тут полно. У мене план Попадали. з BMW потягатися. А в нас є мозга МПС. Є. 280 лошадей. Ну, що то там не то ще з гольфом просто історія така зайшла. Ніхто нікого не обсуждає, але коли діло доходить до гонок, часто буває, да, щось то турбіна в калітку впирається, то, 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 що -то. то надува нема. тому я з БМВ ще не рубаюся. Ти... А я с кем хто, хто захочет. А кто захочет, вполне возможно, дядя Саша. Если я не знаю, уговаривать надо, его не. Да я думаю, я б на це подивился. Прям. Можно попробуем, о чем Вроде він резину не міняв. да свіже, вроде старт хороший. Ну, ну ризика свежая, да, но у него тойка, но старенькая. Короче, будет интересно. Поэтому все, хватит разговоров. Показали, все красиво. Полетіли. Саша хочет уехать мотоциклом. Точнее, ему бы даже мотоцикл заехать. У вас что-то похожее по а времени? Практически одинаковые с ним параметры. Ага, а, а, понял. Да, интересно. Догоняет. Потихоньку догоняет. Что будет на финише, не знаю, как Или заезд, он говорит, догонял меня. Еще а. раз попробую. Ты тревле, да, был? Ну? Мазда МПС та сама. Зараз Богдан під'їде. 280 повний привод. Ну, тут, вроді, да, через этот, Ну задній привод через муфту, всього, включається. Вся відключена, стабілізації. Вся, вся історія не на газу, то зараз бува, знаєш, як обычно, не настроївся, а потім вже і не поїхав. Ну, в цілому заявка на успіх. Но Богдан сьогодні на хорошій резині, так що. тут уже неизвестно, кто и как сколько поедет. Сейчас глянем, как улетает тройка. А может мы, ну, короче, прям... Ох! Не даешь, не даешь. Да пока, ебать, я... вообще надо будет. Опа! Я так понял, ты что-то знал, да? Она не дает. Ну? Ну что, сейчас попробуем в Мощность Она... есть, но у нас есть проблема. Стабилизация. Ну, чтобы вы понимали, короче, машина АСА. Всю мощность, весь старт. Довго не мучаться план. Як, як ти хочеш зробити, а ну уточни <пробітник> просто. В натяг поедем. Не будемо бросать сцепление, щоб стабілізація не моргала. Посмотрим, что получится. Ну, хоча б так, попробуємо. <пробітник> О! Я даже чую, як десь. Ага. 2-0. Смотри. Нас щось не хватало. Вирвало. Кулісу коробку? Я думаю, що кулісо. О, все, історія буде зовсім другого характера. Ну, щоб ви розуміли, ми я не подиваю. то що проиграли, ми в принципі остались без передач. Плетіла куліса трос, тут трос, тросики, поэтому. Богдан виграв поки. этот, ну, е, да, да, Ми просто сошли з дистанції. Ну и стабилизации все равно не будет. И реализации этой мощности прям 200%. Поэтому... Ты уже одел, да? Да. Короче, и быстро. но ну, гонки, наверное, я не знаю. Ну, может, попробуем еще. С его она действительно мощно. Но технически там есть вопросы. Стабилизация не даст. Поэтому... Кто нам сейчас что даст? Дядя Саша, да? Ну, может, он раздаст. А что? Мы приехали на гонки. Да, не да. всегда же выигрывает. Парень он быстрый, ну парень, это я так сказал, конечно, да, на опыте. Ну хай молодость полная. Я думаю, они сейчас с Лехой замеряются, Леха в машине сзади для зацепа. А Богдан каже, да, ты сейчас почувствуешь, что такое зацеп. Ну, ну мы я ж ну, ты, опять как... же, все равно ж погода, это еще не зацеп, было бы градусов 20. Ну, по сравнению с тем, что было, когда я тут сидел тут, а вока, -вока ну, да. она... просто... Она мылила просто. Мыл, да, Прошу, да. Китайские резины были. Ну, тем более сейчас вроде как... Э, Замериться, я думаю, мы ну, отдельно, наверное, самцы сделаешь, да, чтобы без веса, без вот этих... Вот. У Богдана сейчас стоит хорошая резина, он ее, как вы видели, уже ранее поменял. И сейчас, не знаю, как у него время, он сам, наверное, не знает, но старт у него хороший. Поэтому предположительно старты будут за ним. А дальше посмотрим. Блин, надеюсь, выбил. Попытка номер два. Я вроде в монитора. Опа, мы по-моему трошки. Нихера себе, не ускоримся. Вырвал, вырвал прям. Но. Блин, Да, я думал сказать два, Но, наверное, можно даже чуть меньше. Тяжело тормозить ходом он прям дабы, ну вообще прям четко. А вот со стартом, мне а кажется туда. Богдан тоже про ты трошки про не успел, ну, скажем. Ну я позже стартанул. А ну, ж, видишь, я раз стартанул, второй раз. Ну, ну, и все ж не стартует. А ну что, машина тоже греется. А резина трется? Да, как раз прогрелись, А может сейчас болтаем еще разок, но... Ну, все равно видишь, он ночнее по-любому. Да, там прям мощность есть. И оно слышно. Ну не прям космос как бы, ну есть. И все относительно. Я тут прям старты в тебе прям зацеп точно есть, и вин хорошо сейчас стартует. Просто, скажем, расслабились, надо было чуть быстрее среагировать. Надо. Mm -hmm. Это прям факт. Это ж пока первые заезды, пока сейчас... Пристрелочная, пристрелочная. Да, да, пристрелочная. да. Да, Сейчас чуть-чуть... Сейчас Богдан привыкнет Я до... еще не могу привыкнуть, у меня первая передача, понял, она мылила, и я да, долго да. ждал по шифт лампе, пока переключится, а сейчас долго не надо. И мы почти в отсечку поймали. Ну, короче, есть чем поработать. 15, ну, 0, 100. Кстати, слышишь, что это получается? Я выезжаю, это из 6. Потому мы на равный шли. Вот как раз до сотки мы шли на равный. Ну, глянь, на 6 футов лучше. Ого. Ага, понял, да? Да. Она просто поехала с накатикой. надо бы померять у себя. хотя, бы, хотя бы 0, 100. Померяй сейчас. Пока сам, лучше без никого, на лучшее время. Старайся. Так же будет, а Ну, может быть, низкие 6, на будет. Уже даже выйдет. Ну, зацеп хорош. Уже с тобой успех вытяган. Ну, Владына, Надо, ну, надо запечатлеть. Наверное. Я буду прям нервничать. Ну, все равно два раза будем заезжать, потому что у меня крайне стабильная машина. пассажира Все, а мы с Игорем сейчас. Это твое лучшее время по драге, да, сейчас было? Вообще самое, да. Я покажу на, на кадр. Вот мили, 13,86. Это даже быстрее, моя 4,4. И 6.17. Ну, 0.100 все равно надо поработать. Это может да, коробка да. решит это. Хорошо. Только что ты Потому что с пассажиром может быть. Может резину прогрев, конечно. Да. Сейчас хороший был на ней, а скажу. А там есть. график, да? Сейчас, я там тебя 60... уже, а это 2.08. 208. 208. О, это самое лучшее. У меня было 2.11. Я, я тебя уже вторую обхожу, а третью ухожу. Поним? Да, у меня просто нету старта данный А дальше она начинает. А почему нету фунги? Чтобы <сусы> уже, блядь, не пойму, у меня как. я думал, ты там поедешь. Я, я тоже думал, низкие да, 14 да. поеду, но я мне хотелось не хотел Но видишь, вот первая, вторая не получают. Да. Сейчас я что попробую. Вот. Я думаю, 13,8 можно сделать 14, железное, 14, железное. Ну, оно и так уже будет считаться, как 13,8. Ну да. А, уже, да, уже все. Вот это я тебе скажу, это все дало тебе, вот это один человек, что ты все время ездил в 14, там низкие. Там. А, сейчас, а сейчас, ты поехал, это у тебя. Я просто резину подкинул. Да? Ну и все. И вот это у ну, человека работа работает на машине уже много лет. Все время что улучшается попробую, попробую мемор, я же в прошлом да. году пробовал на 15-й той, да, на да. новой, а тут у меня уже 16 а. она пошире и больше. Ну да. Нет, сам хороший был, она же такой, как будто... легкий букс, она да, ну, да слышит, да, и да. потом Ну, у меня так сиденье сильно пинает. Э, да. да, ну, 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 старший, старший, старший. Старший. ну, я не могу сейчас привыкнуть переключаться между первой и второй, потому и провал. Я, я, хочу добавить на видео, что такие старты где-то вот у X могут быть, вот этого X5 го на, полном приводе. Так Уже он приехал специально, чтобы парня. Я знаю, он уже подходил. Ламя, да, что да. Было. Не, она хорошо, видишь, у него идет. Потягивай на, на замер сейчас хочет попробовать сделать немножко получше. Ну, типа, знаете, как всегда хочется сделать все идеально ну, и увидеть да, лучшее да. время. Я знаю, я сам когда-то такое делал. Ну, а у нас... Я прям волнуюсь, потому что мы один один. Что я там? Ну, соберись это? давай, смотри внимательно. Не походу, надо даже конфет съесть, Надо? Надо съесть. Так. типа выиграл, но у него технический прям спор. Понял. Блин. Увнительно. Если так, то мне не нравится. Промазав с коробкой. Сейчас я не попаду, но сейчас будем попадать четко. Быстрее, И выяснить, да. кто. Ну, вообще, да, на самом деле надо делать да, там до двух побед будет правильнее так. Немножко, до сотки. Видишь, 13,84. Ну, это все равно лучше. Даже 2,05 6,6,07, да, и 2,05. Ну, чуть-чуть лучше стало. Но Ну, мне кажется, я больше уже не выжму. Ну, видишь, вот проблема между первой и второй. Ну, на этой коробке я не выжму. Тут только коробка, и тогда будет другой. Там есть Пятая обычно. Пятерочка. Уже готовый. Пора только поставить. эти мощности хватит мотору редуктор 3,9 и коробка будет и если хватит вытянуть мотору ну если нет покину пару если... есть пара коробка то уже последний вариант да. Попытки их ну, выиграть BMW, может, выиграл богдан на тройке поехали. допустим коробка шестерочная и, и поставить 4-3 4-1 вышло вышел. Да? Да. Yeah. Вот yeah. это моя пер первая короткая передача. Ну, что-то мало крутишь, и Вторая, и четко с 15 выезжаешь. Yeah. 14.98. 7.24. Ну, даже 0.100 у тебя лучше стало. У тебя раньше было лучше 7.00. Я помню, 7.27 или 7.28, что такое. Да, Сейчас да. 7.24. Ну, как бы там смешно не звучало, эта цифра, все равно это лучше. Вот как Богдан, да, поехал а только шел. Сот я снимал, такой же боди да. на тройке. Вот это тоже как бы, не, не так легко сделать. Вот там же самое у тебя было. Я за Богдана он прям хорошо разлил, yeah. поставил. И... А я сдулся тут 2 килограмм, по-моему, два mm -hmm. бара на броне. Ну, mm -hmm. у меня еще здесь этот Я так и не рассказал. У меня есть план капкан. Что увлекся, да? Он сказал, у все хорошо, но мы же мещи. А не, ну, прям... у тебя время не похоже, такое, что было. На, на, самом деле, да, у, не, у тебя неплохое время, и у него, по-моему, 15 плюсов на все время ехало, да? 15 я а, цифры 15. как почув, думаю, о, -ох". Ну, Игорь в какой-то мере признает, что он слаб, ну, не то, чтобы прям слабее, но что я выиграл, да, поэтому мы один, на один станем, потому что у него машина чувствует прям нагрузку. И я, наверное, замеряюсь тоже же самое. Давай. Будет прям... Делать все то же самое и Будем ну, снимать старты наши, mm -hmm. да? Давай вот, Ребята, интересный будет заезд X5 и Body Тут просто у Body время серьезно, А X посмотрим, что же у кого то Прикольные звуки, да, идут? наложить мотор, что-то не пошло, поэтому раз, два, а три. А ты проверял, что будет? Нет, я, я даже меньше, не знаю. Меньше села? Ну, больше. Давай на два. Да. Ты больше не Ну, меньше, чем стандарт. Да. Програв ты пошел, да? Нет, не, не вырвал, но 14,94, 7,22. Это уже лучше, чем со мной. Же сам, да. Да. Интересно, Витя, похоже, тоже вошел как говорит, базар ну, ну, пошел. Хочет быстрее. Ехать". Ну, что-то пошло не так. Я так подозреваю, что, наверное, у тебя мотор ушел в защиту, да? Сделал чуть меньше. Дело в том, что я пробовал ходом и стабильно 0,8, ну типа 0,8 и 0,7 вот прям да. держало. Да. Ну, со старта что-то. я сделал меньше, я бы типа 6 там ну, начал по типа, нарастающей. будет, по с иксом. Саша ну йому просто низько мтягається. Я не знаю, де ваші карчі, які їдуть купілісти, як я, вічно щось десь. Бувають нічого да. Да, да. Це в нас нормальне, сімейне. В остальному Mazda MPS просто тренується стартувати, там стабілізація, вона ну, розсуждається, як з вольфом, типу, не, не варто, тому що там нічого розкош. Ось це я розібраю. Розсуждати і писати там, що фігня якась, ну, фігня, стабілізація вона не дає машині, якби. А з колісою, ну що, назад поставити і все. Працює. Тому я зараз з ним ну спробуємо заїхати. Все-таки 280 коней. ну Там ходом можна, навіть лісі плавно. Ну і я в цілому непогано. Цифри є з буст контролером. Уви. Не, навіть не розумію. 0,5 я давив, прям бачив, машина в аварію виходить і, і все. Тобто, То есть заводской есть заводской, да? Ну, можно и к этому да, подобраться, что что-то не так. Не знаю, чего. Ходом, ходом СС-07 давит, ну прям норм не закидывает там за полтора. То есть система рабочая, но на старте вот не работа. Как-то так. Зараз Мазда. Что, быстро ферка, сидим дори. Стартонуть. Блин, ну еще раз, я думаю, трактор. Да, надо маховаться. еще раз, да. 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 сейчас, Егор, я махная на спинный пищик открыть. Ну, что не лучше, я думаю, и дальше будет не сильно хорошо. Хорошо, да? да. в принципе, Мазда еле. А да? Не, Мазда быстрее 100%. Ну и да. старт, старт хороший, полный привод. <плес> Кому интересно, там, приезжайте, но... Але... Какой объем, пока не знаем. Тоже. Объем а, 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 не говори, какой? Не говорили. Ну это. Сейчас посмотрим, как она поедет, и оттуда можно будет уже какие-то выводы сделать. Я так понимаю, парень приехал на этой бэхе. Специально. Это, Кто у вас то самый быстрый? Это копейка. Я еду с ним. <сум> Поняли? <да? сум> него старт хороший. Yeah. Это так и должно быть. Ну, надо, надо пробовать дальше. Но машина мощная, все равно едет. Даже ходом она в принципе держится хорошо. И не тоже держится, а мне кажется, даже она или на равных едет, или даже уезжает. Вот сейчас будет второй заезд, я надеюсь, и мы посмотрим. Я рассказывал по этой Жешке. Мы не знаем, что это забьем. В общем, это 2 литра всего лишь там. Да, все. да, Современная да. 2 литра. Это турбины, это стейдж 2. Mm -hmm. Какая мощность примерно? Нет, Знаете? это просто B48, второй стейдж полноценный. Сколько это мышцы, не знаешь? Сказать, все. А, а, я понять, сколько не мощность. Не сдать, ну, где-то 207, короче. А ну, покажи салон. Я тоже будет очень сложно с ней ехать, если будет второй заезд. Мы попробуем показать. Я узнал, что это за BMW, но машина с 5 секунд стала выезжать. Поэтому, как мы предполагали, там, там надо только брать, пытаться ходом его. Коротше, в мене проблема повна, що з перед що я сказав, накрутив, я це все вбрав, ну машина почала випадати в аварії. Один раз стартую нормально, другий раз в аварії. І так через раз. Чек Та, не горить. Річка, блин, які їдуть плюс-минус Не питаєшся порвати труси. Все нормально було. Нормал і ловко. Це те, що ми не сняли, там просто було мега тих заїздів. Я не знаю, я вже з <реш> що збився, збився. Ну виходить, ніфіга, треба ще раз зібратися. Ничего не понял, почему она затормозила. Вроде бы хорошо пошла поначалу. Ой -ой -ой -ой. Ну, сейчас узнаем. Ну, сейчас у вас время уже плюс-минус. Ну, если плохие были за большого букса. Да. А квотер 13,6. 13,6. Это вдвоем. Это вдвоем, да. да. Конечно, вдвоем. Мы же вдвоем сидим. А, -а, -а. а 0,105,7. Конца едьте, да, он, он, а, он, он, я... он просто не участвовал никогда. Да, а, ну чтобы тормозиться можно было, ну, там дальше от финир. Короче, едем Давай. до Талова, да? А? Едем до Талова, да не сбрасываем. Да он деревья пустые. Да, а ну если он бросил, то он, конечно. Потомтесь, отопьемся. 100. Уже, видите, постепенно лучше и лучше и лучше. Осталось там подытожить. Классно поездили, то, все отвели. Кто хотел, кто не хотел. В, в целом, я все равно ПВ зацепил. Не хватало заезда где Саши с Бодей. Вот, вот еще не хватало. Хотя у Деда Саши объективно... Один раз, а, ну, да. Ну, Но Бодя же проиграл, помните, туда. Да. А потом Бодя видели, какое время показывал. Ну. Но, правда, что 0 у него хуже. На порядок хуже. Да Но... им надо Но... было уже один а сейчас... на один ехать. А сейчас да. ты, я время показал, сколько? 13,6. 13 13,6 було. І судя по кінцю відео, багато кого залишилось питання, хто б і як куди поїхав. Ну, по факту ми бачили, хто і як їхав. Я з БВ прям зацепило. Не знаю, що ще може помудрую. <світил> <світил> тому що заїздів було дуже багато і Правильно. все, усім мирного не по першу чергу. Вдалих заїздів. Ну і до зустрічі в новому відео. Роз'їхались і третього заїзду з G30, да, G20. G20. Я не сильно, G20 это 330 Индекс, да, идет 2 литра, турбо, ребята, очень классная машинка Хороший старт, но ну, мы так и не выяснили Все-таки, как она будет а, По, кто быстрее, короче, вот так Сейчас мы просто замерим ее Пока мясняет, наверное не, не подожди, там машины. Сейчас мы ее замерим и посмотрим, как раз-таки Что она едет У саша было сегодня лучшее время 13,6 Ну, вы поняли смысл Старте, потом попроще. Это, это, это не держи, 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 держи. Рано, рано. Вот тут финиш был. Но ну ты быстрее, <laughs> даже с тем, что ты бросил газ, начал тормозить, ты быстрее все равно. Ну это она не приехала на Ну, сколько финиш. нам До 100, 5 и 2. Я вам покажу, ребят. Он ну, начал тормозить до финиша, квотер некорректный, как бы, но даже быстрее, чем у меня Саша. Поэтому, в принципе, мы уже выяснили, что Сегодня Бреха самая быстрая из наших всех машин, что были на гонках. Вот еще один заезд, чтобы до конца уже, как говорится. О, вот это было получше, сто процентов. Жди, пока скажу. Нет. Ну, чуть-чуть получше будет, чем в тот раз. Я тебе скажу, я тебе скажу. Когда. Я боялся. Да, я понял. Смотри, ну да, уже лучше. 13,2 уже стало, видишь. Надо а... 100. А... Ну она 31 выйдет, Все, я уже что скажу тебе. Вот ты тормознул буквально перед финишем. И я ну, думаю, да. ее лучшее время будет ну, где-то 13,1 примерно. Примерно так. На сотки не очень, 5,2 почему-то. Ну я вот заезжал с Батсан. Вот угу. вот, только 4,8. А, 4.8. А, у тебя же маленький, маленький объем, наверное, мой вес чувствует, да? Ну, Скорее да. всего, да. Ну, ну все, тем не менее, все супер. И как, как по мне, эта машина может конкурировать с на копейкой, когда он будет ехать, ну, скажем, с большей мощностью по нему. Вполне возможно. То есть, немножко сделаешь лучший старт, сам сам на сам, я думаю, будет нормально.